Всем привет, Жарстов Форей, прораб Нелепко на связи, веду репортаж с Лучниковой переулка. Здесь мы проводим реконструкцию деревянного перекрытия. Дерево меняем, собственно говоря, на дерево. Вот такие вот шикарные балочки 140 на 90 мы монтируем. Крепим мы их к этим вот усиленным уголкам, которые приварили к металлическим балкам. Но это пока просто так все наживели. Конечно же, это еще все будет обработано специальным грунтовочным составом. Будет подложка сделана из пергамина, чтобы дерево не касалось металла. Вот такая красота у нас здесь.